Добрый день, мои дорогие! Добро пожаловать ко мне на кухню! Сегодня готовлю торт небесный. Вот такое немножко странное название, просто это дословный перевод с немецкого. И с таким дословным переводом торт прочно вошел в кулинарный лексикон. Что в его составе? Здесь очень интересные коржи, они двуслойные. Первый слой – это слой, можно так сказать, песочного теста, хотя не совсем оно песочное. Второй слой – это безе. И посыпается все миндальными лепестками. Выпекаются вместе. В результате получается очень интересный по вкусу, по текстуре, очень красивые коржи. Прослойка из кислых ягод, обычно это красная смородина, иногда берут малину, хотя, на мой взгляд, здесь подойдут абсолютно любые ягоды. И легкий крем на основе взбитых сливок. В результате получается очень вкусный, очень легкий, воздушный, очень красивый торт. Да и готовится он совершенно несложно. Давайте приготовим. Для теста нам понадобится 4 куриных яйца, 100 грамм сливочного масла, 125 грамм муки, 300 грамм сахара. Я сразу же поделила сахар на 200 грамм и 100 грамм. 30 грамм молока, пакетик ванильного сахара, вес пакетика 8 грамм, пол чайной ложки разрыхлителя для теста, это буквально 2-3 грамма, и 80 грамм миндальных лепестков. У меня лепестков не было, поэтому я взяла 80 грамм миндаля и нарубила его ножом. Яйца разделяем на белки и желтки. Белки мы будем взбивать, поэтому разделяем очень аккуратно, чтобы в белки не попало ни грамма желтка. А также очень важно, чтобы в посуду, в которую вы будете собирать белки, было чистой и сухой, без следов жира и влаги. Муку смешиваем с разрыхлителем. Взбиваем сливочное масло. Взбиваем на высокой скорости примерно 3-5 минут. Всыпаем 100 грамм сахара, ванильный сахар и взбиваем еще 3-4 минуты до однородного состояния. И затем постепенно будем добавлять желтки буквально по одному за раз. Каждый раз хорошо пробивая нашу массу на высокой скорости вращения миксера. Периодически подбираем масло со стенок посуды для того, чтобы оно взбивалось равномерно. И взбиваем до образования легкой, воздушной, однородной массы. Вливаем молоко и взбиваем еще 3-5 минут. И в конце вмешиваем муку с разрыхлителем. Муку обязательно просеиваем. Я сначала просто размешиваю лопаточкой, а затем коротко прорабатываю тесто миксером до однородности. В результате получается вот такое негустое тесто. Для выпечки коржей нам понадобится 2 формы диаметром 26 или 28 сантиметров. У меня разъемная форма для тортов диаметром 26 сантиметров. Низ формы я застелила бумагой для выпечки. Борта на всякий случай промажу сливочным маслом и просыплю мукой. А второй корж я буду выпекать в кондитерском кольце. Кольцо у меня без дна, поэтому я его поставлю на противень, застеленной бумагой для выпечки. Делим тесто пополам и раскладываем по формам. Равномерно распределяем по дну формы. Стараемся, чтобы с краев тесто было чуть-чуть потолще. И пока откладываем. Лопасти миксера обязательно помойте с моющим средством и обсушите, чтобы они были чистые, без следов влаги и жира. В белки я добавлю щепотку соли, для того, чтобы они легче взбились. Начинаем взбивать белки на малых оборотах миксера. Постепенно увеличиваем обороты и взбиваем пока без сахара до мягких пиков. Затем постепенно добавляем 200 грамм сахара. И взбиваем до устойчивых пиков. То есть до такого состояния, когда на поверхности взбитых белков можно сформировать пик, и он будет четко и крепко держать форму. Взбитые белки делим примерно пополам, раскладываем по формам и распределяем сверху. Посыпаем миндальными лепестками.
и выпекаем в предварительно разогретой до 170-180 градусов Цельсия духовке 20 минут. Я буду выпекать поочередно, просто у меня духовка не позволяет поставить сразу две формы. Но если у вас позволяет, можно выпекать одновременно в двух формах. Можно выпекать с конвекцией, но тогда нужно снизить температуру до 160 градусов Цельсия. Сверху корж должен зарумяниться, и орешки также должны подсушиться и зарумяниться. Дадим постоять в форме буквально 5 минут. И сразу же еще в горячем виде аккуратно достаем корж из формы. Один из коржей, тот, что у нас будет сверху, разрезаем на порции. Разрезаем в горячем виде. Я разрезала на 12 частей, но можно на большее количество частей, на меньшее, в общем, на ваше усмотрение. Корж на бумаге выкладываем на решетку и дадим полностью остыть. И совершенно таким же образом выпекаем второй корж. Второй корж мы разрезать не будем, это у нас будет нижний корж торта. И оставляем коржи на 2-3 часа, можно даже на более длительное время, для того, чтобы они хорошо остыли. Для начинки нам понадобится 300 грамм ягод. Обычно берут красную смородину или малину. Ягоду желательно брать свежую, но можно из морозильной камеры. У меня красная смородина, я ее предварительно разморозила. Также нам понадобится сахар по вкусу, я взяла 50 грамм. Если ягода свежая, то этим ограничиваемся, но поскольку у меня ягода из морозильной камеры, после разморозки она дала много жидкости, для того, чтобы ее загустить, я возьму дополнительно 30 грамм крахмала. У меня картофельный, но можно взять кукурузный, в общем, на ваше усмотрение. Помимо этого понадобится 250 мл жирных сливок для взбивания. Я предпочитаю использовать 35%. Я люблю, когда сливок много, поэтому я возьму 500 мл. Сахарная пудра по вкусу. Я возьму 50 грамм. И пол чайной ложки ванильного экстракта, либо пакетик ванильного сахара. От всей ягоды откладываем примерно 3 столовые ложки. Выбираем самые красивые, целенькие, сухие. Крахмал разводим ягодным соком до вот такого текучего состояния. Добавляем примерно 3-4 столовые ложки. Все оставшееся перекладываем в кастрюлю. Всыпаем сахар и перемещаемся к плите. Ягоды с сахаром нагреваем до кипения и при этом следим, чтобы полностью разошелся сахар. Крахмальный раствор обязательно размешиваем, поскольку крахмал не растворяется в воде, он всегда стремится осесть. И вливаем тонкой струйкой. Прогреваем до загустения. В результате у нас должен получиться такой густой ягодный кисель. Даем немного подостыть. И затем вмешиваем в наш кисель отложенные ягоды. Вмешиваем аккуратно, чтобы ягоды по возможности остались целыми. И оставляем полностью остыть до комнатной температуры. Неразрезанный корж аккуратно перекладываем на сервировочную тарелку. Сверху выкладываем ягодную начинку. Если у вас будет свежая ягода, то вы просто смешиваете ягоду с сахаром и выкладываете сверху. Достаем из холодильника сливки. Для того, чтобы сливки охотно взбились, они должны быть обязательно жирными и очень холодными. Взбиваем сливки на средних оборотах миксера. Можно сразу же всыпать и сахарную пудру. Взбиваем до устойчивого состояния. Вливаем ванильный экстракт. И еще раз коротко прорабатываем миксером. Для того, чтобы сливки удобно было отсаживать на корж, я их переложу в кондитерский мешок и отсаживаем ровным слоем сверху. Очень аккуратно сверху выкладываем разрезанный корж. Можно его предварительно снять бумаги и выкладывать по частям. Можно вот таким образом, но очень аккуратно. Торт аккуратно подравниваем и отправляем буквально на час-полтора в холодильник. Торт получается очень легким и вкусным. Вот таким красивым на разрезе. Итак, наш торт небесный готов, и мне остается пожелать вам приятного чаепития. Приготовьте, попробуйте. Очень надеюсь, что он вам тоже понравится. Спасибо, что были со мной, смотрели видео, и всего вам самого-самого доброго. До новых встреч, до новых видео.